данное соединение, я уже в предыдущих роликах говорил, что у меня не стыкуется, но нужен вот этот вот черный отвод под 120 градусов, но такого я не нашел. Все эти гофры дают большое расстояние изгиба, то есть радиус вот этот вот, и мне тоже по высоте не подходит данный вариант. Поэтому я данное соединение залью автомобильным герметиком для установки лобовых стекол. Я думаю, тут особого давления вверх производиться не будет, поэтому будет держать